Всех приветствую. Приехал ко мне на сварку такая вот перекатная мишень неваляшка. Сталь 3 мм, диаметр флажка 4 см, высота 11,5 см. Это для пневматики 4,5 мм, ну, винтовок. По цене пока что сложно сказать, но ориентируйтесь на 400-500 рублей. С Алиэкспресса такую заказывать 500-600 рублей, ну и ждать 20 дней. Давайте постреляем. Также заказывайте спиннеры, потому что уже кончаются. Когда я снова начну делать партию, неизвестно.